Я люблю тебя, мое счастье. Несмотря на то, что от этой влюбленности мне довелось прочувствовать и глубину страданий, и много печали. Но все совершенно нивелирует тот плод моего духа, который я получаю взамен. Я словно становлюсь старше. Но не в том смысле, что я старею, а именно в то состояние духа прихожу, где я уже все прощаю, потому что былая юношеская гордость сломлена. И я понимаю, что я хочу всегда быть тебе утешением, жилеткой, в которую можно уткнуться носиком и поплакать, и где тебя всегда ждут, и поймут, и примут. Я замечал, как порою молодые и горячие головы парней слишком заносчиво относятся к своим девушкам. Они могут их как-то обозвать или сгоряча обидеть, и больше всего на свете я не хотел бы повторять таких ошибок. Порою я думаю, что чем старше мы становимся, тем быстрее мы способны отходить от любых обид. То ли от того, что мудрость приходит с годами, то ли от того, что в возрасте 45+ любят человека целиком, со всеми его достоинствами и даже с недостатками. Мне хочется стать для тебя тем мужчиной, с которым тебе все годы будет легко. Я никогда бы не хотел ни в чем давить, не ожидать слишком многого, не требовать выполнения обещаний, а просто самому любить тебя за один только лишь факт того, что ты есть. И что ты дышишь. Так любит людей Господь Бог. И я так хотел бы научиться любить тебя. Словно помогая тебе взращиваться в моей любви и тоже становиться старше духом, становиться подобной мне, как я подобен Богу. Я проснулся этой ночью от шума ветра за окном. И меня посетила всего лишь одна единственная мысль. А не проснулась ли где-то вдали ты от подобного же ветра за окном? А вдруг тебе стало холодно от этого ветра? А вдруг в ночи твое одеяло упало на пол? А легко ли тебе будет уснуть сразу после того, как ты внезапно проснулась? Каково же это было для меня открытие, что я начал помышлять о тебе, любимая. Мне стало уже совершенно неважно, что я потерял сон в ночи. Я думал лишь о том, чтобы тебе было комфортно. И вот вся эта ситуация еще раз дала мне понять самого себя. Я люблю тебя, как любят своих детей. И даже когда дико хочется самим спать, и в глазах словно песок режет, мы все равно подойдем к кроватке маленького дитя, чтобы убедиться в том, что ребеночку комфортно и хорошо, и не холодно, и малютка сладко спит. Вот именно с такими мыслями я падаю в свою кровать и прошу в молитве спокойной ночи в первую очередь для тебя, а я уж как-нибудь сам высплюсь. Потому что я могу засыпать лишь тогда, когда знаю, что тебе хорошо спится. Твоя улыбка прилетела в мою комнату, и мне так приятно увидеть ее мысленным взором.